الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Allah. Снежно-белые лебеди летели невысоко, вытянув гибкие шеи, равномерно махая крыльями. Время от времени они слегка ломали строй, тревожно перекликались, и тогда до земли доносился протяжный, затихающий звон, будто далеко-далеко звучал колокол. «На север летят, на лиманы!» — подумал отец. На мгновение его кольнула грустная зависть к белым птицам-странникам, которые могли видеть широкие реки, моря, океаны. То есть все то, чего он, старый чабан, не мог видеть даже во сне. Когда стая белых птиц скрылась за горизонтом, отец заметил одинокого отставшего лебедя. Должно быть, лебедь был ранен или подбился на долгом и трудном пути. «Чего ж ты это, сынок?» Не успел он произнести слово «сынок», как вдруг почувствовал, что глубоко сохраненное воспоминание о погибшем сыне вновь, как всегда, обожгло его, сдавилось сердце. Сын у отца был единственным. Рос он без матери. Мать умерла вскоре после родов. Отец выкормил сына овечьим молоком, носил на руках по степи, не расставался с ним, когда гонял на пастбище отара овец. И стал сын круглолицым, румяным мальчишкой. Потом пришла война. Сын ушел на фронт. Писал он редко, фотографий ни одной не прислал. И отцу казалось, что где-то там, на фронте, в огне и грохоте, словно обожженным свирепым морозом, лазоревый цветок тюльпан каждый день, каждую ночь гибнет, умирает его малый, круглолицый
с вихрями лепестками сын. Короткое извещение о смерти сына пришло в самом конце войны. Директор совхоза долго носил извещение в своем кармане брезентового плаща. А когда приехал к дальней отаре и нашел отца, поглядел на него, вынул из кармана бумагу с печатью и прочитал, хмуро роняя слова. Защищает честь и независимость советской Родины. Ваш сын героически погиб при штурме Берлина, похоронен в братской могиле на Зиеловских высотах. Отец не заплакал тогда, только лицо его стало темным, как чугун. Он взял у директора бумагу с печатью, аккуратно сложил ее и, сутуясь, побрел за уходившей отарой. Не заплакал он и в тот день, когда в совхоз прислали орден сына, алую звезду с золотыми лучами. О Аллах, владыка всех творений, дайте мне красивое терпение, ведь терпение – это лекарство от всякой боли. Прошли годы. Никогда не знавшийся грамоты, отец наизусть выучил извещение о смерти сына. И когда оставался он один, он вслух произносил бьющие как молот слова. Героически погиб, похоронен в братской могиле. Так и теперь, шагая впереди отары и проводив взглядом подбитого лебедя, отец хрипло повторил: В братской! Не один он там значит, много их там значит, таких братьев. Встаньте, встаньте, люди мира, встаньте все, встаньте в честь павших на земле, встаньте ради мира на земле. Учащихся Цмурской средней общеобразовательной школы, которые стали победителями финала республиканского конкурса «Золотые правила нравственности 2020». Спасибо вам, дети. Наши гости, я хочу сказать, что сегодня у нас в муниципальном районе Сулейман-Стальский район проходит выездное совещание на тему «Роль гражданско-патриотического воспитания в противодействии терроризму и экстремизму». Я хочу представить вам наших почетных гостей. Это Байрамбекова Анжела Байрамбековна, президент Ассоциации педагогов Республики Дагестан. Пожалуйста, займите ваше место. Фатулай Абуталиб Бабаевич, заместитель главы администрации муниципального района Сулейман-Стальский район. Аминов Качабек Аминович, заместитель начальника управления администрации муниципального района Сулейман-Стальский район. Джабраилова
Камила Казбековна, социальный педагог Республиканского центра образования город Махачкала. Пожалуйста. Ибрагимов Мурат Жабраилович, руководитель отдела просвещения по Южному территориальному округу «Ислам, религия добра». Слово для приветствия предоставляется Байрамбековой Анжеле Байрамбековне. Пожалуйста. Ребята и мои земляки, мне сегодня очень приятно находиться на славной лезгинской земле, приветствовать вас, видеть вас в полном здравии, в хорошем настроении. Мы сегодня здесь находимся с рабочим визитом. К сожалению, по каждые полгода АДК Республики Дагестан проводит аналитическую такую мониторинговую систему, по результатам которого определяются терактивные районы. К большому сожалению, Сулейман-Стальский район попал в число терактивных районов. И поэтому сегодня мы здесь, чтобы посмотреть, подумать, как нам сделать так, чтобы этого не было. Мы с вами знаем, что на сегодня президент нашей страны поставил перед нами высокие задачи, большие планки. Первая и главная задача – это войти в десятку лучших стран мира по образованию. Второе, вы знаете, что в прошлом году буквально произошли большие изменения в системе образования, в частности, по внедрению, включению в систему образования программы воспитания. Да, сейчас у моих коллег может возникнуть закономерный вопрос, а что мы до сих пор разве не воспитывали детей? Да, мы воспитывали, но, к большому сожалению, в последнем варианте закон федеральный, когда был принят об образовании, в нем, в принципе, не обозначена была роль воспитания. А сейчас в 8 статьях закона об образовании уже приняты поправки по включению программы воспитания и федеральную образовательную программу, федеральный государственный образовательный стандарт. В 2018 году в Москве Институт стратегии развития образования занялось разработкой программы воспитания. Год шла апробация. По Республике Дагестан были определены эксперты и определены 27 образовательных организаций, в которых шла апробация. Всего в апробацию было включено 876 образовательных организаций на территории всей Российской Федерации. Этот период прошел, и сейчас я знаю, я в курсе того, что все муниципалитеты получили примерный проект программы воспитания, согласно которому мы должны с вами переформатировать нашу работу с сентября месяца. Я почему на этом останавливаюсь подробно? Потому что это то, что нам нужно сделать и решить здесь и сейчас. Почему? Потому что эта программа дает нам четкие ориентиры по организации системы воспитательной работы в образовательной организации. И эта же программа нам с вами дает определенную автономию. То есть эта программа воспитания, она состоит из 2 частей. Это обязательная часть. Это те модули, которые мы должны реализовать все вместе с вами. И плюс нам нужно теперь разработать те модули, которые школа может предложить сама. То есть вот сейчас мы увидели опыт работы определенной школы Сулейман-Стальского района. То есть эта школа может дальше развивать определенную тему, и это станет уже брендом этой образовательной организации. Это станет особенностью этой образовательной организации. Для примера я хочу вам сказать, что в принципе мы все школы республики уже достаточно хорошо знаем. По долгу службы мне пришлось ездить почти во все муниципалитеты и примерно понимаем, как работает каждая школа. Как на земле нет 2 одинаковых людей, точно так же нет 2 одинаковых школ. У каждой школы есть свой определенный материально-технический ресурс, свой определенный кадровый ресурс, свой определенный потенциал. То есть у каждой школы может быть свой путь развития именно по разработке тех модулей, которые вы можете определить сами в рамках внедрения новой программы. Дальше по этой программе мы остановимся. Я думаю, что я
дам возможность выступить нашим остальным заявленным докладчикам, и потом мы уже непосредственно с заместителями по воспитательной работе и социально-педагогической службой проработаем для того, чтобы посмотреть здесь сегодня, на каком уровне мы стоим в разных направлениях деятельности воспитательной работы в образовательной организации. Как говорил великий Эйнштейн, если человек понимает, что есть проблема, осознание этой проблемы уже половина решения этой проблемы. Хуже всего, когда проблема есть, а люди его не видят. И почему я на этом останавливаюсь? Вы все, наверное, были очевидцами последних новостных лент. Вчера российское центральное телевидение во всех новостях передает. Для нас, может быть, я даже не знаю, какая это для нас новость, она для нас радостная или грустная. О том, когда нам говорят, что 41 дагестанский ребенок сегодня возвращены из Сирии, из лагерей, в каких они условиях находились, показывали, как погибли оба родителя, 4-летний ребенок и 6-летний остались вдвоем, и этот 6-летний малыш еще заботится о своей семье. Я когда посмотрела в глаза этого ребенка, когда я вижу, что там уже давно нет детства, я вижу печальный, грустный взгляд этого ребенка, которому всего 6 лет. И это наши дагестанские дети, которые сегодня оказались у курдов, и волей судьбы посчастливилось этим 41 человечеку вернуться в Россию, их скоро вернут в Дагестан родственникам. Вы понимаете, мы даже каждый раз, нам, педагогам, иногда свойственно позволить себе подумать, что мы и так много работаем, у нас и так все хорошо, мы и так устаем, нам не так много платят, но тем не менее, понимаете, факты вещи упрямые. Как мы можем сегодня сказать, что и общество, и семья, и школа работают в полную силу, когда наш генофонд, наши молодые ребята, которым надо было развиваться, расти, жениться, рожать детей, растить и развивать экономику нашей республики и страны, сегодня почему-то с оружием в руках оказываются в непонятных лагерях. Как же это так получается? Ведь каждый сын, когда рождается на свет, мы, наверное, мать и отец в этот день самые счастливые люди. И проходит всего 20 лет, и получается, что этот день омрачается такой печалью, когда родители просто размахивают руками, на них невозможно смотреть. Я не говорю сейчас о каких-то фильмах ужасов, я говорю о реальных ситуациях, которые, к сожалению, становятся частью нашей жизни. Мы сегодня встречались с такой же аудиторией в другом муниципалитете республики. Я очень много выезжаю во все районы, и каждый раз, когда встречаюсь с людьми, я им говорю, каждый раз надо задаваться вопросом, а я лично сам, сделал ли я все возможное для того, чтобы это не случилось в моей семье, на моей улице, в моем селе, в моем районе, в моей республике. Я думаю, что из нас никто не может сказать, что мы все сделали, потому что иначе не было бы этих фактов, которые сегодня омрачают нашу жизнь. Ведь в этой большой красивой жизни, когда можно развиваться, когда есть возможности учиться, когда есть возможности достигать каких-то успехов, мы идем другим путем, мы идем в какую-то обратную сторону. И главная задача сегодня всего педагогического сообщества, всей родительской общественности, всех структур государственной власти – это та задача, чтобы нашу молодежь поставить на истинный путь, на путь созидания, развития и творчества. И я думаю, что если мы с вами все объединимся и правильно выстроим ту систему работы, то, по крайней мере, мы сведем на нет вот эти все негативные явления, которые есть. Я могу сутками говорить о том, как надо любить Родину, о том, что надо быть патриотом своей Родины. Да, в любом случае дагестанцы – это уникальный народ. Мы с вами в любом случае выражаем свою огромную патриотическую лепту, мы его вносим. 2 года назад в Казанском федеральном университете проводили федеральный огромный семинар по патриотическому воспитанию учащейся молодежи. В рамках подготовки этого семинара
вебинара провели социологический опрос в 70 регионах Российской Федерации. То есть 70 регионов принимали участие, респондентами были молодые люди от 15 до 30 лет. И вы знаете, какое чувство гордости меня охватило, когда, сидя в модераторском зале Казанского федерального университета, я увидела на слайде, что Республика Дагестан заняла самую верхнюю позицию. 62% опрошенных ответили, что они считают себя патриотами, что они любят свою республику, свою страну и свой народ. Это здорово, это замечательно, это круто. Но 62%, там самый низкий процент был 14% Уральская область, и самый высокий процент 62% это была Республика Дагестан. Но мы понимаем, когда даже видим эту высокую цифру 62%, что если отнять из 100, то получается 38%, а где в это время находятся наши 38% молодых людей. А может иногда 38 перетянет 62, если мы с вами ослабим свои позиции. Поэтому здесь непочатый край работы. И плюс ко всему к этому возвращаюсь опять к программе воспитания, которую нам с вами надо внедрить в нашу деятельность уже начиная с сентября 2021 года. Эта программа сегодня становится частью образовательной программы. Если мы с вами в Советском Союзе, обучаясь в педагогических университетах, нас обучали и говорили, что каждый урок имеет триединую цель – это развитие, обучение, воспитание. И мы машинально это делали, несмотря на то, что закреплено это понятие в законе или нет. Учитель, который получил эту методическую закалку, он шел по ней. То сегодня уже с нас требуют изменения внести в образовательную программу. А вы знаете, что образовательная программа – это основной документ, от которого мы отталкиваемся вообще, создавая систему образования. И сегодня в рамках изучения любой предметной области нужно прописать момент воспитания. То есть наряду с образовательными результатами сегодня государство перед нами ставит уже задачи воспитания. Да, я понимаю, что сейчас пока нет механизмов, пока нет критериев оценивания, то есть как определить завтра, этот молодой человек у нас выходит со школы воспитанным или нет. Этому уже даст история оценку, и общество даст в ближайшем времени оценку. Но мы, педагоги, должны понимать, что эта задача у нас, может быть, для меня лично эта задача стоит первая, а потом образование. Почему? Потому что хорошие знания и образование в руках невоспитанного человека – это больше зло, чем добро. И я убеждена в этом, я думаю, что и коллеги со мной согласятся, потому что наша с вами главная задача – формирование личности, формирование гражданского самосознания и самоидентичности в том молодом человеке, которого мы выпускаем в большую жизнь. Да, я понимаю, сейчас, может быть, вы в душе говорите, а что нам делать, мы и так делаем все. Я всегда говорю и буду говорить, что школа – это зеркальное отражение общества. Все проблемы, которые есть в обществе, они в той или иной форме будут выражаться и в школьной жизни. Но опять-таки, как бы у каждого желания миллион возможностей, у каждого нежелания миллион причин, и мы с вами можем каждодневным своим трудом, системным своим трудом сделать так, чтобы нас было больше, чтобы у нас патриотов росло больше, чтобы у нас образование становилось лучше и больше. Мы просмотрели тот ролик, который сейчас нам любезно представило Управление образования Сулейман-Стальского района. Мы видим, что есть движение, есть скачки, мы видим, что есть первые успехи, но в то же время мы понимаем, что этого недостаточно сегодня. Нужно, значит, пересмотреть систему и сделать так, чтобы оно у нас стало еще лучше. Сейчас, я думаю, что дальше мы по программе дадим уже слово нашему следующему выступающему. И после того, как все наши выступят докладчики, мы с вами уже с педагогами проработаем. Тут я хочу принести извинения за то, что у нас получилось небольшое недопонимание. Мы изначально просили, чтобы дети и педагоги как бы встретились, может быть, на открытии вместе, а потом уже, чтобы они работали раздельно. Сейчас я хочу, несмотря на то, что мы с Венерой Конвердиевной уже говорили, может быть, мы примем решение, как лучше нам, детей мы можем оставить или дети потом пойдут в школу.
как-то в принципе без разницы, если они выдержат весь вот этот поток информации, который пойдет сегодня, они могут остаться здесь. Если нет, то мы детей потом проведем, а педагоги здесь останутся. Уважаемые участники семинара совещания, я от имени главы муниципального района приветствую вас здесь. То, что в нашем районе проводится по инициативе Министерства образования и науки Республики Дагестан такое мероприятие. Ну, что наш район тоже включен. Но, с одной стороны, как Анжела Байрабековна здесь отметила, что наш район тоже включен, с одной стороны, как один из районов террористической активности. Но это плохо, негативный фактор. Но это вы сами знаете, я знаю, что район был включен в связи с тем, что вот в 2013, 2014, 2015, 2016 годах здесь в районе проходили какие-то негативные процессы, проходили, по идее, спецоперации, были ликвидированы ряд активных членов незаконных вооруженных формирований диверсионно-террористической группы «Южная». Ими были убиты здесь и сотрудники полиции нашего района, были убиты гражданские лица, за один день были убиты 5 охотников, вы сами знаете. Был совершен, по идее, как террористический акт, это поджог музея Сулеймана Стальского. Негативный процесс в районе проходили. В районе проживает определенное количество лиц, которые подпали под влияние идеологии терроризма по каким-то стечениям обстоятельств. Более 300 человек. Многие наши граждане, уроженцы нашего района выехали в Сирию для участия в боевых действиях на стороне международных террористических организаций. Более 70 человек. Там и женщины, и мужчины. Около 20 человек, детей у нас проживают в настоящее время в Сирии, в связи с тем, что родители вместе с ними уехали туда. Около 20 детей сирийцев, которые выехали сами, находятся в Сирии, они проживают здесь с бабушками, с дедушками, учатся в школах, ходят в садики. Так что определенный фронт работы здесь собрались в основном заместители директоров по воспитательной работе, психологи, социальные педагоги. Действительно, какой-то фронт определенной работы у вас есть. У нас в школах обучаются также и дети ликвидированных членов незаконных вооруженных формирований. Вот 3 детей, здесь Анжела Байрабековна отметила, 3 детей у нас тоже возвращенных из зон боевых действий из Сирии. Они переданы в семьи, они находятся под опекой. Но в каком состоянии они вернулись, вот она здесь отметила, какое плачевное состояние этих детей. Я вам тоже хочу сказать, потому что я, по идее, и вы здесь общаетесь, сотрудники управления образования нашего. Вот позавчера, буквально даже вчера, вот бабушка одну с ребенком была у меня в кабинете. Ну, видишь этих детей, вот состояние, да, вот бабушка спрашивает, в каком состоянии ребенок. Вот уже около 2 лет, как они возвращены из Сирии. Постоянное лечение невропатолога, психиатра. Ночью ребенок просыпается, плачет, потому что в каких условиях они там были, вы сами знаете. Так что нам надо работать с этими детьми, потому что эти дети не должны быть оторваны от основных, уже даже обучаются в школе. Вот тот контингент, я сказал, дети лиц, которые выделены категории граждан, я не буду обозначать это, вот они должны у вас участвовать во всех мероприятиях, которые вы планируете и проводите в школах. А мероприятия вы действительно проводите. Я просто, Анжела Байрабековна, хочу отметить, управление образования, как один из субъектов профилактики терроризма, она действительно сейчас в последнее время очень большую работу проводит, очень большую. Именно вот с этим контингентом детей тоже. Вот даже каждая школа практически, я не считаю, что 3 сентября, День солидарности против терроризма, они все проводят. А так, даже кроме этих дней, они постоянно намечают и проводят мероприятия. Вот сегодня даже в 10 часов я был приглашен тоже в Шагостал-Казмалярскую школу, я вам тоже говорил здесь. Там они проводили мероприятия, посвященные памяти 2 героев России, это наших земляков Радима Халикова, Зейнуддина Батманова, кавалеров орденов мужества, тоже уроженцев нашего района, Мингаждина Дебирова и Роберта Казахмедова. Это люди, которые отдали свою жизнь в борьбе с терроризмом. Так что их забывать нельзя. Для детей тоже, вот вы проводя эти мероприятия, не то, что просто вскользь надо доводить, что вот такие мероприятия у нас были, что вот такие-то люди погибли, надо до них доводить. Вот суть, то, что какое зло, вот терроризм, экстремизм принес в наш район,
Вот мирные люди погибли, которые абсолютно, вот убийство вот, Зайнуддина Батманова, лесник, который напоролся на боевиков, спас семью, оставил себя в заложниках у этих боевиков, лишь бы чтобы отпустили малолетнего ребенка, семью молодых. Вот это надо доводить, чтобы дети поняли, что хорошо, что плохо. А так, я долго ваше внимание не буду задерживать. Я вам желаю плодотворной работы и хочу выразить тоже спасибо сказать Анжеле Байрамбековне, что район тоже нас не остается в стороне. А то, что по проводимой работе, управлением образованием, именно вашими подопечными, я вам скажу, что они достойную работу проводят и будут проводить тоже. Спасибо большое. Спасибо вам. Ибрагимов Мурат Джабраилович, руководитель отдела просвещения по Южному территориальному округу «Ислам, религия, добра». Пожалуйста, вам слово, Мурат Джабраилович. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дорогие присутствующие коллеги, всем ассаламу алейкум. В первую очередь, конечно же, хочу поздравить всех с этим прекрасным благословенным месяцем Рамадан, в котором мы находимся. Пусть Всевышний примет все наши благие деяния. Касательно религии, нашей прекрасной религии ислам, хочу отметить, что хвала Всевышнему, который одарил нас этой прекрасной религией, которая называется религия добра и мира. Говоря о терроризме, экстремизме, хочу сказать, самой грубой ошибкой этих террористов, экстремистов является то, что они, совершая настолько пагубные, настолько мерзкие грехи, убийства, грабежи и так далее, они надеются еще на рай. Они еще кому-то говорят, что кто-то заслужит рай. Это не соответствует нашей религии, дорогие братья и сестры, запомните. Для того, чтобы мы более наглядно могли увидеть отношение ислама к другим конфессиям, другим религиям, приведу пример, как пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, обращался к иноверцам. Даже тогда, когда он не был пророком, и после того, как он стал пророком, он, Мухаммад, был образцом добра и веротерпимости. Ему доверяли даже те, кто находился во вражде с ним. В те времена, при жизни пророка, саллиллаху алейхи вассалям, те люди, которые были против пророка даже, они, уходя на свои торговые дела, тогда же машин не было, они на верблюдах уходили в соседние страны, месяцами находились в пути, и у них тогда не было сейфов, как у нас бронированных дверей и так далее, и они свои вещи оставляли на хранении у кого-то. Жители Мекки, местные жители, именно и неверующие, и верующие, они все старались оставить свои ценные вещи, свои ценности именно у пророка Мухаммада. Потому что он был самым доверенным, потому что ему больше всех доверяли как мусульмане, так и не мусульмане. Как относиться к немусульманам? В то время, когда пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, был вынужден переселиться из Мекки в Медину, то есть его заставили враждой, ненавистью, заставили переселиться из Мекки в Медину, в ту ночь пророк, саллиллаху алейхи вассалям, знаете, что говорит? А у него в это время на хранении было золото, имущество этих же врагов, которые нападали на него. Эти же враги дали к нему на хранение имущество. Когда они его выгоняли оттуда, он, саллиллаху алейхи вассалям, оставил вместо себя своего двоюродного брата Али, радийаллаху анху, и сказал этому Али: «О Али,
у меня есть вот такое-то количество имущества этого человека, то есть того, кто охотился за ним, чтобы убить его. Он обращается к Али, говорит: о Али, у меня есть вот такое-то количество имущества другого человека, который идет, чтобы его убить. И говорит, это ему вернее, это тому-то вернее, это тому-то вернее. Вот так он относился к другим конфессиям. А сегодня некоторые эти же экстремисты, террористы что делают? Не то, что имущество забирают, не то, что что-то плохое делают, они убивают абсолютно невинных людей. Тех людей, которые ничего плохого не сделали ни людям, ни религии. Сегодня, когда любой человек может спокойно пойти, вот здесь рядом мечеть есть, иди, соверши омовение, соверши намаз. Кто тебя запрещает? Хочешь обучаться исламским религиям? Иди обучайся. Кто тебя держит? Кто тебя не пускает? Все есть. Но вместо того, чтобы быть благодарными, вместо того, чтобы выразить благодарность как людям, так и Творцу, и пользуясь этими благами, кто-то, не знаю, с какими целями, портит мнение о религии ислам. Никогда от этих террористов, экстремистов для религии не было пользы и не будет, потому что они не несут в себе блага, и они не имеют ничего общего с нашей религией, дорогие мои братья. Сам много раз, к глубокому сожалению, встречался с этими людьми и в Москве, и в Санкт-Петербурге, и в Махачкале, везде встречался, от них хорошего не ожидаем. Поэтому убедительная просьба ко всем, особенно к нашим братьям, сестрам, которые школу скоро закончат, поедут в Махачкалу учиться. Там мы же не совсем хорошо разбираемся в религии. И там могут, так скажем, нам на уши упасть, говорят, да, молодежь, могут вам говорить, что эти заблудшие, этих надо убивать. Вы никого не слушайте, дорогие мои братья, дорогие сестры. Никого не слушайте. У вас есть родители, есть имам мечети. У них узнавайте информацию. Не берите информацию в интернете. Очень много молодежи в наше время заблуждает именно через интернет. Опять-таки, если вернуться к жизни пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, он за всю свою жизнь ни одного человека не убил. Он за всю свою жизнь ни одного человека не оскорбил, не ударил. Даже настроение не испортил он человеку за всю свою жизнь. Один пример приведу из жизни пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Однажды, когда пророк, саллиллаху алейхи вассалям, находился со своими сподвижниками, со своими друзьями в одном месте, помещении, к ним пришел их другой друг и принес им виноград. А обычно пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сам почти ничего не ел, все раздавал своим, раздавал. На этот раз пророк, обратите внимание на такой интересный случай, саллиллаху алейхи вассалям, он попробовал виноград, покушал виноград, второй кушает виноград, третий виноград, и полностью этот виноград он все закончил сам. Теперь сподвижники ждали, пока он им тоже предложит, пока им тоже даст. Кушая этот виноград, пророк он такой улыбчивый, такой довольный, кушает виноград. А тот, кто принес этот виноград, он же хотел сделать добро пророку, угодить пророку. Весь виноград он покушал, а сподвижники ждут, пока им тоже он даст. Он весь виноград покушал, такой довольный, сказал спасибо тому, кто принес этот виноград. И тот, кто принес, такой довольный, он тоже ушел, радостный, счастливый ушел. Теперь, когда он ушел, сподвижники спрашивают: о пророк, саллиллаху алейхи вассалям, ты же обычно делился с нами, почему ты на этот раз нам не дал виноград, мы тоже хотели его покушать. Тогда пророк, саллиллаху алейхи вассалям, открывает секрет и говорит: обратите внимание на его характер, на его доброту. Он говорит: когда я попробовал этот виноград, он был кислым, он был очень кислым.
И я побоялся, говорит, что вы, попробовав этот виноград, покажете ему, что этот виноград вам не понравился, что он кислый, и тем самым испортите ему настроение. А я, говорит, не показал этому человеку, что этот виноград невкусный, нехороший, сам все покушал с улыбкой на лице, и тем самым, что он сделал? Он сделал довольным этого человека, который пришел к нему, который хотел сделать ему добро. Даже вот настолько пророк, вроде бы, что там такого? Он же, пророк, ничего плохого не сделал, просто виноград был кислый. Но даже в этой ситуации пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сделал так, чтобы тот, кто принес, он был счастливым, и он ушел тоже оттуда счастливым. Вот кто такой пророк, саллиллаху алейхи вассалям. Вот такие же примеры есть у пророка, саллиллаху алейхи вассалям, и по отношению к неверующим тоже, к религии, то есть тот, кто исповедует другую религию. Есть такие примеры тоже. Примеры много можно приводить из жизни нашего доброго, любимого пророка, саллиллаху алейхи вассалям. В наше время террористы, эти же экстремисты, которые убивают, взрывают, что делают? Абсолютно люди, которые далеки от религии ислам, эти люди пугаются в наше время. До чего они довели религию, добрую религию, когда где-то произносят просто, восхваляют Аллаха, например, говорят Аллаху Акбар. То есть Аллах велик, говорят. Да настолько эти экстремисты, террористы довели нашу религию, унизили, уничтожили, что сегодня, когда где-то говорится Аллаху Акбар, на рынке где-то, например, среди русских, или у нас громко кто-то крикнет, это уже ассоциируется как? Как будто какое-то зло, кровь, убийство. Вот как они уничтожают религию. На самом деле эти люди, которые уничтожают религию, дорогие братья и сестры, держитесь от них подальше. Не приближайтесь к ним. Опять-таки, пусть хоть один фрагмент, хоть один эпизод из жизни пророка, саллиллаху алейхи вассалям, они приведут, где он кого-то ударил, оскорбил, убил. Они не смогут этого сделать. Коран священный – это то, на что мы опираемся. В священном Коране Аллах Та'аля говорит, что наша религия нам категорически запрещает убийство, и тем более самоубийство. И Аллах добавляет, ведь Аллах же милостив к вам. Он же дал вам жизнь и сохраняет вам жизни. А почему вы сами себя убиваете и лишаете жизни тех, кому Аллах дал жизнь? Это нам недопустимо. И еще эти обманщики, эти экстремисты, террористы, они умирают, убивают на греховном пути и говорят, что попадем в рай. Понимаете, насколько они заблудшены, насколько они неправы. Поэтому, когда вы поедете в Махачкалу учиться и так далее, там в интернете какой-то вопрос у вас в любом случае, когда религиозный вопрос будет, что-то возникать будет по ходу вашей жизни, вы в интернете эту информацию не ищите. Потому что вы не знаете автора, кто это написал, кто автор этой статьи, кто вам отвечает, с какой целью он это пишет. Вы много чего не знаете, поэтому можете заблудиться, можете не по правильному пути пойти. Очень, поэтому бдительная просьба, очень аккуратно будьте бдительны, от кого берете знания. Есть еще, конечно, у меня много чего сказать, но я думаю, можно будет это завершить, да? Да. Поэтому всем спасибо за внимание. Пусть Аллах нас всех сохранит от всех бед и несчастий. Аминь. Конечно же, здесь мне хотелось бы тоже, чтобы наши ребята сейчас активно поучаствовали в нашей моей беседе, потому что мне хочется именно ваше мнение услышать об этом. Ну, конечно же, мы все понимаем, что о террористических актах мы узнаем из средств массовой информации. Сегодня терроризм является фактором глобального значения, с которым приходится считаться любому правительству, как в своей внутренней, так и внешней политике. Терроризм как социально-политическое явление далеко не молод. Его история насчитывает минимум 1,5 века.
Для более полного отражения нашей темы предлагаю разобраться в понятиях, таких как терроризм, экстремизм и патриотизм. И хотелось бы спросить у наших ребят, которые здесь присутствуют, кто может мне подсказать, что же такое патриотизм. Вот, пожалуйста. Любовь к родине. Так, еще какие мысли? Давай. Защита Отечества, молодец. Так, еще какие мысли, пожалуйста? Преданность своему народу, замечательно. Конечно же, человек, преданный и интересам какого-либо дела, глубоко привязан к своей родине, это и есть патриот, да, который думает о своей родине, о своем крае. А кто же может составить портрет нашего юного патриота? Какими качествами должен обладать патриот? Кто может сказать? Если мы говорим патриот, какие сразу у вас качества всплывают? Пожалуйста. Так, молодец. Еще. Какие еще есть? Храбрый, конечно, мужественный. Еще что он должен уметь, обладать какими-то навыками? Так. Ну, конечно же, прежде всего... Как? Смелый, храбрый, мужественный. Конечно, молодец. Спасибо большое. Ну, когда ребенок рождается, конечно же, сразу кто появляется перед его глазами? Это мама, это его родная семья. И прежде всего, конечно, патриотизм – это любовь к семье, любовь к своему роду, да? Любовь к родному языку, к родной культуре своей. И через эту любовь к своему народу он переносит любовь уже к своему отечеству, к своей стране. И это, конечно, очень важно, развивать эту любовь, не дать ей остыть никаким образом. Это человек, который готов встать на защиту своего отечества, если это понадобится, на защиту своей родины. Давайте тогда и другими понятиями мы с вами, о других понятиях поговорим. Что же такое терроризм? Давай, активистка наша. Угроза обществу, так. В чем она выражается, эта угроза? Кто может пояснить немножко? Ребята, что-то у нас пассивное, а ну, пожалуйста. Ну, что же такое терроризм? Это, конечно же, использование насилия, да, и угрозы для достижения политических или публичных целей. То есть не всегда, верно говорю, что бывает религиозный, да, терроризм. Он бывает нескольких видов на самом деле. И что же такое терроризировать? Это когда устрашает, запугивает кого-то, называется терроризировать. Ну давайте тогда еще одно понятие – экстремизм. Но здесь, конечно же, это причинение вреда человеку по каким-то признакам, например, по национальным признакам, по каким-то взглядам, если он не подходит, и каким-то религиозным взглядам, если он не соответствует, то причинение этому человеку вреда. Конечно же, здесь очень важно именно разграничивать эти два понятия, то есть это как антоним, это патриотизм, терроризм, они настолько разные, и в то же время мы должны понимать, что мы должны воспитывать наших ребят, и ребята должны воспитываться в духе патриотизма. И если в сердце у человека только любовь к родине, любовь к своему народу, я не думаю, никаких мыслей о угрозе кому-то, причинению вреда мысли быть не может. В последнем десятилетии российское общество показало, что перед лицом вызова мы остались беспомощными. Особую опасность представляет тот факт, что экстремистская идеология активно использует самые доступные для молодежи средства донесения информации. Легко проникает в молодежную субкультуру. То есть здесь, конечно же, имеется в виду, это социальные сети, да, средства массовой информации, какие-то сайты и так далее. К основным факторам, которые толкают молодежь на противоправные поступки, это являются экономические, социальные и проблемы, какие-то образовательные проблемы у человека. Конечно же, так как молодежь более информатизирована, 2/3 выявленных в стране экстремистских преступлений совершаются с помощью интернета. Так как идеологи таких группировок часто размещают свои материалы в соцсетях, вступают в различные группы и тем самым занимаются вербовкой молодежи. Проблема в том, что часто молодые люди не осознают последствий своих действий, а вербовщики действуют как опытные психологи, ведь это их работа. Чаще всего жертвами становятся одинокие ребята, которые не смогли найти своих друзей, в себе друзей в реальном мире и ищут товарищей в мире виртуальном. И здесь, ребята, конечно, вы должны понимать, что главными вашими помощниками и те люди, которые вас поддерживают, это ваши родители и педагоги, которые заинтересованы в том, чтобы вы определили жизнь, построили достойные планы, добились своих планов и заняли достойное место в обществе.
Не всегда ребята готовы делиться с родителями своей проблемой. И здесь может прийти на помощь школа, где могут встретить и социальные педагоги, психологи, классные руководители. И здесь, я думаю, на нас возложена, уважаемые коллеги, большая обязанность с вами, чтобы именно заслужить это доверие для ребят, чтобы они могли именно понять, что мы те люди, к которым можно обратиться в сложной ситуации, а не тот незнакомец в Инстаграме либо в социальных сетях, где они начинают близко с ними общаться и рассказывать о том, что у них наболело. Здесь, конечно же, еще одна значимая проблема – это несовершенство отечественной религиозной системы образования. Преступные группы, часто пользуясь незнанием, выдают обманчивые суждения за истинные, тем самым сбивая ребят с пути истинного ислама. То еще одна из проблем – это желание получить больший объем знаний. Многие ребята, связавшие свою жизнь с религией, уезжают учиться за рубеж. И, к сожалению, не всегда там встречают именно те институты, где можно изучить получить правильные знания. А многие подростки признали, что предпочитают черпать информацию в интернете, не задумываясь об информационном пузыре, в котором оказываются. То есть есть такое понятие, как информационный пузырь, такая воронка, которая специально созданные механизмы по вовлечению молодежи вот в эти какие-то неформальные структуры, какая-то ложная информация. И вот здесь, видите, представлена тоже такая вот схема, как и проходит вербовка ребят. Особенно, наверное, те, кто часто бывает в Инстаграме, пользуются этой структурой, сетью, видят, что если, например, однажды ты прочитал информацию, кликнул на какую-то поисковую строку, то постоянно потом она появляется в ленте. То есть часто это бывает искаженная ситуация, и ребенок, постоянно кликая уже на эту ссылку, он как бы оказывается в воронке вот этой ложной информации. Таким образом, непроверенная информация постоянно появляется у него перед глазами, и он вовлекается все больше и больше в этот информационный поток. И здесь, конечно, очень желательно проводить контроль, вести со стороны родителей, детей. И дети, конечно, должны понимать, что это специальная ловушка, которая заготовлена именно для них. Правовую борьбу с терроризмом в Российской Федерации составляет Конституция Российской Федерации, Уголовный кодекс и Федеральный закон. Хочу обратить внимание, что преступная ответственность за совершение наступает уже с 14 лет. То есть уже с 14 лет ребята отвечают перед законом наравне со взрослыми. То есть, если, например, по таким статьям, как осуществление террористической деятельности, участие в террористическом сообществе, участие в деятельности террористических организаций, несообщение о преступлении, участие в незаконном вооруженном формировании и других, если замечен будет несовершеннолетний, уже, то, конечно же, привлекается к ответственности наравне со взрослыми. И здесь очень важно, конечно, понимать ребятам всю свою ответственность, на самом деле, вот именно в таком возрасте, когда все интересно, везде хочется все узнать новое, и, конечно же, здесь могут попасть им на пути те люди, которые направят не туда, куда нужно. Вот на экране хотелось бы показать вам письмо от Никиты Уварова маме из изолятора. То есть в 2020 году такой был прецедент, уже восьмиклассник, мальчик и его друзья состоят сейчас в изоляторе, ведется уголовное дело. То есть он с товарищем в 2020 году их задержали по подозрению в экстремистской деятельности. Им грозит провести в тюрьме более 10 лет. Их обвиняют в создании террористического сообщества. ФСБ следила за восьмиклассниками из Краснодарского края несколько месяцев. Читали их переписки, где они критикуют власть и планировали взорвать здание спецслужб в компьютерной игре «Майнкрафт». Летом 2020 года ребят задержали за расклейку листовок террористического характера. То есть, посмотрите, это восьмиклассники, они перешли только в 8 класс. Изначально это затевалась как какая-то игра, как-то они там в шутливой форме общались, но уже они были на прицеле спецслужб, потому что вели те разговоры, которые не подпадают под круг разговоров восьмиклассников. И вот до сих пор, по сей день, ведется дело в отношении этих ребят, доказывается их причастность к этому делу. Вот письмо, я же говорю, из изолятора, почерк совсем еще детский, мальчишеский почерк, но уже, конечно, понимаем, что жизнь этого ребенка уже не пойдет как раньше, уже, конечно, все изменится.
И каждый из вас должен понимать, что вы ответственны за свои поступки, за любое слово, сказанное товарищем, за те сообщения, которые вы отправляете в социальных сетях. Эти мальчики закончили 8 класс, у них было много планов, но все изменилось в один миг. То есть все сообщения в WhatsApp, в Инстаграме, все это просчитывается. В течение 10 лет хранится в базе данных. Поэтому всегда следите за тем, что вы говорите, как вы говорите, кому вы отправляете информацию. Элементарно прислали вам ролик, подумайте, отправить его другому, а какого он содержания, а стоит ли его отправлять. Здесь, конечно, очень важно, чтобы вы об этом подумали и знали все ответственности, которые может предстоять. Иногда в силу своей юности ребята склонны воспринимать свои поступки как игру, в данном случае, какую-то шутку, а для кого-то это способ обратить на себя внимание и самоутвердиться в коллективе. Но такие поступки могут очень плохо закончиться. Для подростков 21 века открывается, конечно же, много возможностей. Мы вам по-хорошему завидуем на самом деле, потому что сейчас возможности интернета, они практически не ограничены. И только от вас зависит, как вы направите свою любознательность, свой интерес к познанию нового. То есть, либо вы направите на изучение каких-то наук, по России, может быть, какие-то можете подключиться к вебинарам, подключиться международные сообщества, тоже постоянно проводят конференции, лекции. То есть, от вас зависит, вы захотите обучаться, строить свое будущее уже сейчас, либо вы пойдете по другой дорожке, да, другие интересы у вас будут. Здесь, конечно же, важно не только участвовать в онлайн этих мероприятиях, но и вовлекаться в добровольческие всякие сообщества, организации. На Дагестане очень много организаций для юношей, для девочек, для со всех маленьких, с начальной школы могут участвовать наши ребята. И здесь важно, как вы будете проявлять уже себя, будучи ребенком еще, как вы будете участвовать в жизни общества, как вы можете повлиять на жизнь, как вы можете как можно больше принести добра своим знакомым, близким, тем, кому требуется помощь. Я уверена, что в ближайшем будущем с такими бедами, как терроризм и экстремизм, мы уже не столкнемся, ведь благодаря нашим усилиям, я думаю, мы не только словами, но и делом подкрепляем, регулярно проводится, я сейчас увидела на слайде тоже мероприятия в Сулейман-Стальском районе, я думаю, наши усилия не пропадут даром, и все-таки мы вырастим общество патриотов своей страны и своей Родины. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, дорогие ребята, в унисон словам, которые только произнесла Камила Казбековна, я хочу небольшую правку дать. Вот сейчас мы увидели, что у вас есть детские общественные организации. Камила Казбековна вам сказала о тех рисках, которые есть сегодня, когда мы активно пользуемся социальными аккаунтами, к чему это может привести, чем это чревато. Буквально несколько недель назад по центральному телевидению был репортаж о том, что сегодня творит искусственный интеллект и насколько надо быть осторожным, прежде чем написать любое смс-сообщение в любом мессенджере. Посмотрите, какая ситуация. Показывали жителя города Пекин, Республики Китай. То есть, когда обычный среднестатистический китаец просто шел по улице, камера видеонаблюдения зафиксировала его и подала сигнал, что у него в его взгляде прослеживалась некая враждебность. Его взяли в обработку спецслужбы. После того, как его взяли в обработку, они начали изучать все его аккаунты, все аккаунты членов его семьи. В итоге, может быть, даже в каких-то безобидных комментариях, написанных 3 года назад, 5 лет назад, 2 года назад, нашли все-таки состав того, что эти люди сегодня работают вразрез с государственным строем. Этого человека сняли с работы. 2 его детей, которые являлись студентами, были отчислены. Стоял вопрос вообще о депортации этих людей. То есть там очень жесткие правила и законы, которые потом человеку закрывают будущее и закрывают все двери. К чему хочу я вас призвать? Вот элементарно сейчас
Особенно у нас в Дагестане это очень популярно. Наши люди на сегодня, я не люблю это выражение «кнопочные герои», но очень много и часто мы с этим сталкиваемся. То есть, когда даже вам хочется выразить ваше субъективное мнение на какое-то событие, которое происходит, просто 100 раз подумайте, насколько вы владеете информацией, насколько хватает ваших компетенций, и насколько вы объективно можете дать оценку тому или иному случившемуся факту. Просто задумайтесь, как потом завтра придется отвечать за то, что вы сейчас пишете. Реально это все отслеживается, реально это все завтра может поработать против вас. Поэтому будьте очень осторожными, пользуясь любыми социальными сетями. Сегодня мы встречались с другой аудиторией, там я приводила тоже пример, который противостоит всем нашим детским общественным организациям. Вот у вас, допустим, есть волонтеры Победы, юноармейцы, российское движение школьников неплохо представлено в школах, организациях нашей республики. Это те организации, которые сегодня работают официально, работают в государственных учреждениях, имеют небольшую государственную поддержку, финансовую помощь. И посмотрите, что происходит в наших социальных сетях. Наряду вот с этими нашими общественными организациями есть сотни организаций, которые являются просто молодежными объединениями. И посмотрите, какая пропаганда зла и насилия идет через те аккаунты. И когда мы в прошлом году готовили очередное мероприятие по терроризму и экстремизму, мы долго проводили социологические исследования по тому, что сегодня происходит в социальных сетях. И я сейчас вам приведу всего одну сравнительную параллель двух организаций молодежных. Молодежная организация «Волонтеры Победы», которая на сегодня имеет в сети Инстаграм 10,5 тысяч подписчиков. Самое большое количество из всех прогосударственных детских общественных организаций. И другая молодежная организация «Леонардо да Винчи», которая имеет 10,5 миллионов подписчиков. То есть мы просто с вами должны понимать, что на сегодня за умы и сердца наших детей реально идет ожесточенная борьба. И в этой борьбе нужно сегодня родителям, всему взрослому населению и педагогам объединиться и не давать нашим детям совершать те ошибки, о которых они потом пожалеют, но будет уже поздно. Поэтому я хочу, ребята, вас предостеречь от всего этого. Я вас призываю жить, творить, открывать, действовать, узнавать, познавать и идти только по пути созидания и творчества. Mama.